Итак, дорогие друзья, у нас с вами 5 утра. Вот показываю на всякий случай. 5 утра. Это к тому, откуда у людей успех в делах. А просто вот с воздуха падает. Нет, работать надо очень много. Как и шаки. Работать и работать. Как там говорят, подкова тогда принесет счастье, когда прицепишь на свое копыто и будешь пахать. Итак, хоть устала, но все-таки этот ритуал вам подарю и пойду отдохну. Хочу вам подарить очень сильную работу, которая вам поможет, во-первых, выявить вашего врага. Это уже зависит от того, насколько вы сможете проглядеть и посмотреть. Даже если вы не поймете, кто это, неважно, что там выйдет на воске. Но покажется его намерение, его образ выльется туда, после чего вы передадите ему все то, что он вам наслал. Если это порча, конечно, оно прям не снимется так, как хотелось бы, потому что порча снимают профессионалы. Если это сделанное профессиональное проклятие, не обязательно, чтобы человек сам обладал какой-то силой. Он может попросить, заказать, сами понимаете. Это не снимется, но это смягчится, и у вас откроется дорога для того, чтобы вы нашли способ от этого избавиться. То есть нашли человека, который вам поможет, нашли возможность. Если это просто сглаз, если это просто вредительство, если это просто зависть, ненависть, посылы злые, нехорошие, пожелания, тогда это все уйдет. То есть у вас резко может открыться вот эта вот дорога удачи. Иногда бывает, что человек чего-то добивается, поднимается, уже вроде все хорошо. Потом в какой-то момент раз, и все остановилось. От чего это? Когда у вас перемены наступают, вы в ментальном уровне становитесь такие, знаете, притягательные, липкие для таких людей. Они сразу замечают перемену в прическе, в лице, в разговоре, в деньгах, там, машину видят, что вы купили. Они очень внимательны к чужому успеху, к чужим деньгам, к чужим там переменам в жизни. И начинается ненависть, посылы, проклятия, пожелания нехорошие, глаз нехорошие, взгляды омерзительные. Иногда и специально травят вас, иногда распространяют о вас грязные слухи, чтобы до вас дошло. В нашем мире очень много хороших людей, но есть очень много нехороших людей. Когда я даю такие ритуалы, это не означает, что весь наш мир в таких вот недочеловеках. Ну, просто чистку-то дают от плохих людей, от хорошего человека чистка вам не нужна. Поэтому, естественно, как и врач. Врач лечит больного человека, здоровые к нему не идут. И, естественно, моя задача дать вам помощь от таких людей. Но пусть не создается впечатление, что этот мир полон только скверных людей, скверных ситуаций. Естественно, нет. Однако, как тот доктор, который лечит тело, я должна лечить вашу душу. Хочу объяснить вам. Первая часть. Берете 6 восковых свечей, чистый воск, то есть, да, белый воск, обычные свечи, не церковные свечи. Они не должны побывать в какой-то иной месте с силой, потому что вы можете создать конфликт сил. Нельзя этого делать. Для магии это для магии. Продаются везде, в интернете можно найти именно белый воск. 6 свечей. Обычную воду наливайте вечером, когда солнце село. Значит, женщине для женщин в женские дни, для мужчин в мужские дни. Я надеюсь, не нужно объяснять еще раз. Значит, среда, пятница, суббота. Это женские дни. Четверг, понедельник, вторник, воскресенье, мужские дни. Но в воскресенье, пожалуйста, отпадает здесь. Старайтесь такие работы не делать в воскресенье. В воскресенье не самая лучшая энергия обладает, и в воскресенье нужно посвящать только себе. То есть не чисткам, тут вы посвящаете не только себе, но и своему врагу время, потому что вы вычисляете. Это чистка, отливка на воск, образ врага. Есть у меня одна работа «Увидеть врага и победить». Он немножко другой. Здесь чуть по-другому. Первая часть – это не отливание от себя чего-либо. Это наоборот. Из пространства вы
с помощью заговора берете образ врага. То есть пространство насыщено определенной энергетикой. Кроме всего прочего, человек, который вас ненавидит, он оставляет свой след на вашем вот этом ментальном теле, понимаете, на этой энергетической оболочке. Ненавидит, посылы, все это застревает на вашей энергетической оболочке, которая вам не видна, но оно есть, вот это наше энергетическое поле каждого человека. Информация, она приходит, вас кто-то ненавидит, что-то говорит, все это оседает на этом поле. И образ вашего врага, вот, то есть от сил, ну, то есть отчасти какая-то частица его фантома, его души, его эго, его личности, она застревает в вашем энергетическом поле. Их может быть множество. Но один из них самый особенный, кто зачинщик, понимаете, этого всего. И вы с этого вашего энергетического поля, как будто вот, как вам сказать, вот вы идете и на ваш вот это вот, значит, на одежду, да, прилипла там какая-то трава, не знаю, колючка. Вот в эту колючку вы отрываете, да, и выкидываете в сторону. То же самое. Вот начитывая вы воск, то есть огонь, магия, сила заговора, из вашего вот этого энергетического поля, из вашей оболочки, сдирает вот этот образ его и сливается воском туда, в банку с водой. То есть отрывает его оттуда и показывает, кто он есть. Забирает с вашей оболочки и вот это все сделанное этим человеком и выливает воском, значит, в банку, в эту воду. Читайте 6 раз. Берете свечу, начинаете капать. Сейчас я не буду это показывать, потому что это очень сложный ритуал. После этого, особенно сейчас в уставшем состоянии, меня вообще будет шатать. Вот взяли свечу, значит, перевернули, зажгли. Она может потухнуть, не надо переживать. Определенную свечу тоже поставьте впереди, чтобы все время зажигать оттуда было удобно. Она может стрелять, прям как бенгальский огонь. Может, злой огонь бывает в такие моменты. Значит, держите эту свечу и читайте. Неважно, сколько эта свеча капает. Если она накапала полностью одна свеча, все равно киньте внутрь и дочитайте. Вот одна свеча, один заговор. Вторую свечу. Вот даже если свеча длинная, там вы уже начитали, она еще капает, пускай капает до того, пока вот огонь не дойдет до пальца, уже обжигать начнет, кидайте туда. Значит, 6 свечей, 6 раз начитывайте, и это все капается туда. Будет такое ощущение головокружения, немножко такая усталость, неважно. Сделали, подождите, пока воск остынет. Ну, это пару минут, можете там разболтать чуть-чуть, чтобы сверху оно все остывало. Вы можете увидеть прям четко человека, может выйти глаз, может выйти такая вот, знаете, жижа грязная, очень противная, как будто с разных сторон вот такой переплетенная грязь какая-то вот непонятная. У всех по-разному выйдет. У кого-то выходит могила, у кого-то выходит крест. Это не смерть означает. Это означает, что вам желают это все. Или, может быть, и наводят. И такой может быть. Но я вам объясняю, что это снимает в основном, сразу же снимает неудачи, которые есть с глаз, посылы злые, черные, вот, желание вам смерти и так далее. Вот это вот в основном вот на этом уровне. Если прям вот, то есть выходит что-либо такое страшное, как могила, как церковь и так далее, ну, значит, прям наводит на вас. Но не фантазируйте. Если вы реально увидели это другой вопрос. Фантазировать не надо и пугаться тоже. Если это наведенная вещь, удар смягчится. И вам дадут возможность все-таки рано или поздно выйти из этой ситуации, найти человека, который вас от этого освободит. Если это, ну, из глаз тоже, знаете, опасная вещь не менее чем порча. Если это с глаз, если это вот эти посылы, пожелания, если это специально коварные планы против вас и так далее, вот это уже снимется полностью. Вот вы накапали этот воск, он остыл. Это первая часть, я потом прочитаю вам и объясню. Вытаскиваете, закрывайте эту банку с этой водой, выкиньте в мусорку, потом унесете. Воск вытаскиваете, вам нужна черная материя, ну, полметра может быть. Нужно постелить на полу эту материю, положить этот воск и встать ногами прямо на этот воск. Ну, голыми ногами. Желательно, чтобы у вас не было особо много украшений всяких, ну, может быть, там сережки, цепочка, не знаю, кольцо, это ладно. Ну, особо такие вот прям украшения себе не нацепляйте. У вас энергия должна быть свободной. Волосы нужно распустить. Так, Гисенька, не мешай. Иди пока гуляй. И становитесь. Берете вторую часть заговора, которую вы перепишете. И стоя на этом воске, можете вот так топтаться, начитывая. И вот
начинаете читать, знаете, как бы с вас вот все это идет на этот воск. Оно просто идет, спускается прям вот на эту вот жижу, на эту вот ерунду, которая вылезла, когда вы выливали воск. Вот вы топчетесь и читайте, понимаете, вот отдайте вот всю свою тяжесть, думайте о том, что вам мешает в жизни, какие конфликты в жизни есть, на работе есть, где что вас злит. В общем, вот начитывайте, будет ощущение, как будто внутри вас кто-то вот так вот ногтями царапая вниз идет. Это проверено, поэтому я знаю, как это бывает. Прям как будто вот царапая идет вниз. Не обращайте внимания. Начнутся какие-то позывы. По всему телу вот такой холодный, как холодная волна идет. Потом горячая волна. Ноги начнут гореть. Ноги будут краснеть, потому что это вот прилив крови вниз идет. После этой чистки обычно можете из туалета не выйти, извиняюсь, там полдня. Прям очищается, аж вся жидкость уходит изнутри. Вот вы так топчетесь, читаете 6 раз. Начитали. Будьте очень осторожны. Рядом поставьте какую-нибудь табуретку. Может плохо стать, потому что это очень сильная чистка. Может зашатать прям. Рядом желательно, чтобы кошек, собак, никого не было. Когда вы проводите чистку, лучше вот в этой комнате вообще никого не было. Когда вызываете удачу или что-то еще, можно. И дети там спят, это не страшно. А вот чистка желательно, чтобы не было. Ничего может и не быть вообще. Но вы сами понимаете, это как болезнь распространять по всей комнате, понимаете? Она должна вот так вот раз угаснуть и уйти. Значит, вот так вот топтаться, 6 раз начитать, после чего отходите от этого. Поднимайте ноги, можете вытереть об эту черную материю. Крест-накрест привязывайте, как, значит... Ой, представляете, что забыл это слово. Короче, узелок, да. Тут не в кресте дело и не в религиозной символике, а просто крест-накрест узелок привязывайте. И, значит, уберите в сторону. Или, если вы вечером делаете, можете выйти отнести, или на следующий день. В течение 3 дней это нужно убрать. Убирайте, оставляйте, значит, под деревом. Кидайте сверху 6 монет и говорите: бери сколько даю, больше не получишь. Поворачивайтесь и уходите. Все. Если на работе эта женщина вам козни строит, ей вызовут скорую, это даже 100%, поверьте мне, чаще всего так и бывает. Значит, директор будет вызывать ее, она, значит, какие-то ошибки допустит в своих отчетах, будет там скандал конкретный, могут и убрать, могут и уволить. Если это соседка, значит, у этой соседки случится что-то, и она от вас отстанет. Одним словом, это наказание будет перед глазами, вы это увидите. Самое главное здесь даже не то, чтобы вы кого-то там увидели, а главное, чтобы воск сдирал с вашей энергии вот эту вот застрявшую там вот эту вот ненависть и вот эти посылы злые, забрал к себе, как образ вывел, и вы на этот образ, наступая, отдали все это обратно, унесли из вашего дома, выкинули, кинули ей 6 монет и ушли оттуда. То есть вы полностью все отдали. Вы даже не представляете, какая это сильная вещь. Вы просто сначала вы ее выявили, вытащили из вашего энергетического поля. Потом вы, значит, на нее встали ногами, то есть подчинили себе, она под вашими ногами оказалась. Вы все это с себя кинули туда, эту грязь, очистились. Унесли из вашей жизни, из вашего дома, кинули эти монеты и ушли. Время от времени, просто так не проводите. Такие работы надо проводить по необходимости острой. Когда чувствуете, что вот опять тучи, значит, собираются, что-то не то. Оно моментально начнут работать. Вы даже удивитесь. Может быть, даже люди, от которых не ожидали, вы увидите их наказание. И сразу дорога откроется. Сколько живем, столько нужно за себя бороться. Поэтому это никогда лишним не бывает. Итак, первая часть. Когда берете воск, уже говорю, 1 свеча, 1 заговор. Капаете. Либо воск уже накапал, вы дочитываете, либо еще капает, вы дочитали, все равно докапаете. До того, пока чуть-чуть не останется маленький там, значит, огарок свечи, кидайте туда. После чего немножко взболтните, чтобы воск остыл. Вытаскиваете, кладете на черную материю, становитесь ногами, топчете ногами, 6 раз начитываете. Потом крест-накрест, значит, узелком привязали это все. Если это, то есть вечер, и можете выйти куда-нибудь под какое-нибудь дерево оставить, никому ничего не будет, если кто-то подберет, потому что это уже ничего, это же не перекид болезни, это для того человека, который найдет, это ничего, это кусок ткани и воска, оно вообще к нему никакого отношения не имеет. Уносите, кидайте 6 монет, говорите: бери сколько даю, больше не получишь, и уходите. Итак, первая часть.
6 раз читайте, на 6 восковых свечей. Ну и вторую в том числе. Воск горит и тает от огня жгучего. Открывается тайна могучая. Открой, воск, все тайны, что скрыто и закрыто. Воск тает и плавится, тайна открывается. Замки и запреты, колдовство и печати, неудачи и печали. Образ моего врага, покажись, кто мне вредит и проклинает. Свое лицо в воске пусть открывает. Желаю узнать своего вредителя, губителя и супостата. Заклято. Воск горит, тает от огня жгучего, открывается тайна могучая. Открой, воск, все тайны, что скрыто и закрыто. Воск тает и плавится, тайна открывается, замки и запреты, колдовство и печати, неудачи и печали. Образ моего врага покажись, кто мне вредит и проклинает. Свое лицо в воске пусть открывает. Желаю узнать своего вредителя, губителя и супостата. Заклято. Воск горит, тает от огня жгучего, открывается тайна могучая. Открой, воск, все тайны, что скрыто и закрыто. Воск тает и плавится, тайна открывается, замки и запреты, колдовство и печати, неудачи и печали. Образ моего врага покажись, кто мне вредит и проклинает. Свое лицо в воске пусть открывает. Желаю знать своего вредителя, губителя и супостата. Заклято. 6 раз читать не буду. Это первая часть. Все, прокапали это все, вытащили воск. Значит, положили на черную материю, встали ногами и 6 раз сверху нужно топтаться и начитывать. Что будете чувствовать, что будет происходить, я уже объясняла. Слова следующие. «Эй, ты мой враг, сама в золоте ходишь, а меня изводишь». Или сам в золоте ходишь, если это мужчина вышел, если вам кажется. Ну, в принципе, лучше как женщину, как бы... начитывать как на женщину, поскольку вы все-таки делаете враг, но это на порчу. Порча, как правило, это женского рода сущность. Слова в золоте ходишь, это не надо буквально понимать, это может быть очень бедный человек. Но это говорится о том, что человек чувствует себя безнаказанным и наслаждается тем, что вам плохо, а ей хорошо. «Эй, ты мой враг, сама в золоте ходишь, а меня изводишь, да в могилу сводишь, в гроб загоняешь. Белосвета видеть мешаешь. Так забери обратно 6-кратно, что мне желала. Да шептала, себе забери. Бери, гадина, насыщайся. Твои речи, да на твои плечи. Что мне в воске вышло, тебе вдышло. Вся чернота с меня сойдет, да на наславшего перейдет. Отдаю тебе, отдаю тебе, отдаю тебе, бери. Не уйти тебе, да не спастись. Отдала, освободилась. Заклято. Эй ты, мой враг. Сама в золоте ходишь, а меня изводишь, да в могилу сводишь, в гроб загоняешь, белосвета видеть мешаешь. Так забери обратно 6-кратно, что мне желала. Да шептала, себе забери, бери, гадина, насыщайся, твои речи да на твои плечи, что мне в воске вышло, тебе вдышло. Вся чернота с меня сойдет, да на наславшего перейдет. Отдаю тебе, отдаю тебе, отдаю тебе, бери, не уйти тебе, да не спастись. Отдала, освободилась. Заклято. Хочу объяснить для неучей. Это вернуть обратно. Если человек не виноват, он не пострадает. Еще раз говорю, не нужно имен называть. Именно враг. Духи сами найдут и накажут того, кто виноват. Это не портить человека, это вернуть. Поэтому порчу может делать только профессионал. Вам нельзя такие вещи делать. Вы можете только вернуть. И прелесть вся в том, что перебить это невозможно, и вернуть вам назад это невозможно. Почему? Потому что вы же отдаете назад. И попрошу некоторых умников под роликами тупые советы свои не раздавать, оставлять себе, пожалуйста. Если будет нужно, я сама объясню, что нужно людям. Я не нуждаюсь в совете неучей, которые 2 книги почитали, сидят, что там пытаются посоветовать. Я таких выкидываю из канала, чтобы не было лишней, знаете, белиберды и лишнего мусора. Людям не толкали в головы. Умники, знатоки. Еще раз. Эй, ты мой враг. Сама в золоте ходишь, а меня изводишь. Да в могилу сводишь, в гроб загоняешь, белосвета видеть мешаешь. Так забери обратно 6-кратно, что мне желала. Да шептала, себе забери. Бери, гадина, насыщайся. Твои речи, да на твои плечи. Что мне в воске вышло, тебе вдышло. Вся чернота с меня сойдет, да на наславшего перейдет. Отдаю тебе, отдаю тебе, отдаю тебе, бери. Не уйти тебе, да не спастись. Отдала, освободилась, заклято. Сказали, это все взяли. Желательно в тот же день, если нет на следующий, в течение 3 дней должно быть вынесено из дома.
6 монет разные можно. В странах, где нет монет, возьмите маленькие камушки 6. Киньте и говорите, бери, что даю, больше не получишь. Оставляйте под деревом и уходите. И результат не заставит себя ждать. Желаю удачи, а я пошла немного отдохнуть. Уже сил нету. Всем всего хорошего.